Yeah. Общественная организация «Незламная позиция» инициировала проверку обгрунтованности повышения тарифов к коммунальным предприятиям Великодолинское, И поэтому сегодня жители пришли поговорить с директором предприятия на эту тему. Цель прихода. Мы э, начали изучать моменты некоторые по связи тарифов на, ВО, на коммунальные услуги э, по коммунальным предприятиям. И начали изучать некоторую документацию. Вот привели жителей, которые в прошлый раз разбирались. И мы дали вам запрос, чтобы вы нам дали весь кошторис на водопроводчание и Люди хотят ознакомиться и понимать ну, законы повышения, обрунтованность этих всех вопросов. А также есть некоторые вопросы, которые уже существуют в этом... Да, да. это уже которые нарушены. Да. Мы хотели бы понимать, что вот, допустим, э э э как бы вот есть такой порядок, который говорит, как э тарифы все как формируются, и согласно этого порядка, Тарифы эм, должны были обговариваться и почему-то не, ну, не только депутатами приниматься, ну, это должно это. было оставить. До публикации вы должны были нас провести. Насколько повышаются тарифы? Поставить по каким ну, статьям. Там все да. написано, мы, можем и мы должны были давно, например, по дому есть предложение к вам. Вот. Да Но вы это... не дали нам такой возможности. Давайте... Это уже не первый раз, Сергей Владимирович. А, я к вам писала лично Хорошо. вам по этому Хорошо. поводу. Это был вопрос, я на него отвечу. Коммунальное предприятие было выложено в газету на том, что мы намереваемся пересмотреть и всех желающих, кто хочет какие-то предложения нам дать, мы ждем у себя. Это обложение было, я вам сейчас, если даже кое-какое

мы опубликовали в газете медицинской Ну хорошо, дайте нам послушать. Она сейчас районного света. Мы вам Сделали Я хочу вам сказать, что тариф поднят. Исключительно из-за того, что с 1 января были подняты минимальные заработные платы. Какой процент поднималось, а, поднималось минимальная заработные плата? Я платы? хочу вам <кх> торжественно вот, перед камерой вручить грузовую воду, по которой работает коммунальное предприятие. А вы дома разберитесь со всеми заработными платами. Ну, например, я вам скажу так. Если раньше, э, в прошлый период, вообще за прошлый год вы, наверное, в курсе, поднятие было у Ильичевского канала и на воду, и на канализацию, и у до канала. Потом, когда мы еще так более-менее держались, но когда поднялись минимальные заработные платы, уже ну, просто нереально было дальше так работать, и мы были вынуждены пересмотреть Это самая крайняя мера. Значит, по новому тарифу, я так в двух словах скажу, если раньше следственный техник, а вы знаете, он у нас получает полторы ставки из-за того, что зарплаты э, маленькие, он получал 6 тысяч гривен. На сегодняшний день, это чистыми, следственный техник по новым заработным платам будет получать приблизительно 8 8 200. Это если не учитывать переработки. Очень сильно это коснулось кварплаты. В в основном налоги, инвентарь, это жилетка, метла, грабли. Три, топ три топора на одного и, дворника. Да? А, там, там, да. там, тамара Анатольевна, да. я вам еще раз хочу сказать, основ, в основном сыграла роль заработная плата. Если вы не согласны с нашим расчетом, вы можете его проверить, вы можете обратиться в компетентные органы, чтобы его проверить. Я вам еще раз хочу сказать, что зарплата тянет все. И хотите вы, нравится вам это или не нравится, все вокруг растет. И если вы пришли ко мне... Кажется, как не а это же не ко мне. Это я тебе ко хотела мне. сказать, я разумею. А это не э, а а зарплату. Зарплату. А У меня то, пенсия то, не подвышилась. заплатить. у меня, меня к вам вопрос. А где вы э, найдете человека, который будет работать за 6 тысяч гривен в сегодняшних реалиях? Сергей Владимирович, сегодня получает минимальную заработную плату. Вы мне скажите, еще меньше ему надо платить? Сергей Владимирович. Ну, давайте мы будем говорить конкретно. Я сейчас позову всех дворников, и вы им это скажете, что вам пенсию не платят. Какое я имею отношение к пенсии? Платят, Какую я имею отношение платят, к пенсии? Не Тихо, не давайте не отвлекаться. Давайте по, по сути. Сергей Владимирович, вот у вас заложено в калькуляциях 5 10 процентов... Как 5? 5. 10 процентов было. 5. Сейчас 5? у нас на воде 5 процентов так и осталось. Извините, все время, все эти годы было 10. Тамара Анатолий. Я вам Анатолий. покажу вашу калькуляцию. 17-й год, 10 после того, после того, как вы тут у нас в коммунальном предприятии полгода проверяли наши э, доходы, расходы, э, проверяли наши тарифы. Мы пришли на сессию утверждать тарифы. Депутаты согласились и утвердили нам 5%. Неправда. Я 5%. на той сессии была. Да, Таня, как ее фамилия у нас магазин, Жеман, ага. предложила сделать это, рентабельность 5%. Категорически отказались тогда и оставили 10% рентабельность. Я дел, делали запрос, чтобы дали нам решение той сессии по поводу рентабельности. Они сказали, Мара что Антон, такого вопроса не обсуждалось. Тамара Ответ Антон, был. Можно, можно я вас прошу? Вы прошлым разом разбирались с нашими тарифами. Разбирались? Да. Разбирались. У вас получилась стоимость воды 18 рублей, реализация 40. Так было дело? Дело в том, что то, что Ваши получилось... записи у меня стали, пачка. Да. Понимаете? Вы тогда, вы тогда... Я сказала, что это был не расчет тарифа, это было коммерческое предложение Юрия Накентьевича, как он считал. Ага. Да. то есть вы с этим не согласны? Нет, конечно, я ее не подписала. Что там, а было, это... что там было не так? Да там все было не так. Что именно? Во Во-первых, количество людей было завышено в вашем же... этом. Хорошо, там... вы, вы считали да. свой тариф. Да. Почему вот. у вас он получился дороже? У меня он не дороже получился. Но есть же ваши записи. Мои записи есть, да. Ну есть... то, что вы нам дали кучу такой вот ерунды, которую вы наляпали быстренько, э -э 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 не надо мне рассказывать. Вы четыре раза в год вы вытаскиваете моторы из скважины? Секундочку, бывает даже и больше. Да, что вы говорите? Да, да. До 2014 -го года да, вы не вытаскивали да, моторы да, -го, да, до 2016 -го, да, года. А после 2016 -го года стали вытаскивать Ладно, моторы. Да, эти. Мы получим участки шторы, я да. надеюсь, что нам дадут на наше официальное звернение. Мы, мы там два запроса да, покарите, дали. Можно посмотреть, если делаете? Конечно, сейчас я вам Мы в нашем звернении просим да. от нашей общественной организации, чтобы вы дали обгрунтованные после с потрат на водоведения. Я надеюсь, что мы получим все необходимые документы. Если там слишком большой объем информации, ну, документов, то мы готовы оплатить копии этих всех, вот. а было бы, может быть, интереснее даже рассмотреть, может быть, не, не копировать его, а сделать в электронном виде, чтобы не, не тратить бумагу, и мы готовы принять его в электронную почту, у нас тут вот есть адрес электронной почты, и так будет даже, наверное, проще, чем не разводить эту бюрократию, вот эти вот стопки бумаг, она может быть никому не нужна. В общем, вы рассмотрите, как вам будет удобнее сделать. Потом мы еще даем запрос по центральной улице от нашей общественной организации. Хотим получить ну, договора, с кем заключили, чего работаете, акты. И тоже хотим посмотреть на эти документы. Что, что центральная улица? Ну, вот там, где раскопано, до сих пор не закопано. Там 8 число, вы обещали закопать, пока опять ямы стоят. Мы дали запрос, ждем ответа. Ну что, побывали с Владимирович? Владимирович. Давайте, вот Тамара Таран, может, скажите пару Ну, что я могу сказать? Сергей Владимирович все говорит, что у него все хорошо, только для этого нужно разобраться. Мы, да, разбирались полгода, нам давали какие-то бумаги, не подписанные никем, ничего и все. Вот такую кипу дали бумаг, что они что-то делали, но ну, хоть бы одну подпись поставили. Ну да, Сергей Владимирович, мастер отвечает на вопросы, запутаться их, налить воды и сделать так, чтобы уйти от темы. Мы надеемся, что сейчас мы не позволим ему уходить от темы, будем давить на конкретные точки болевые. И все-таки мы должны понимать, правильно ли жители Великодолинского платят самый высокий тариф за коммунальные услуги будем в Украине. Да. Да? Будем надеяться, да. что с места сдвинется, с мертвой точки все это. Но если мы не будем ни за что бороться, мы... ничего, не ничего не получится. Э -э Роман Аршниц, Андрей Хлопчик, альтернатива Орх.